И у нас сегодня в гостях, на голубом костерке, в гостях Заяц собственной персоной. Здравствуйте, Заяц! Тот самый Заяц, который был упомянут однажды в сказах «Красной шапочки». Да. То есть тот, который был упомянут, тот самый Заяц. Мы можем наблюдать его уши, можем наблюдать его самого. Итак, Заяц, здравствуйте. Расскажите о событиях, которые происходили в период с 2018 по 2019 год. Что с вашими ушами, ёпта? Так? Мы это. Чего? Когда? Когда тогда? Когда? В период 2018 и 2019 Да. на голубом Мы. костерке. Вы затихай? С зайчихой. Да. Да. Почетче, пожалуйста. Когда мы У нас Новый год все-таки, Да. голубой костерок. Да. гуляли затихай? С зайчихой гуляли. Так, очень интересно. Да. Кому-то, я не знаю, кому-то может и интересно. Ну давайте. Сколько людей? Чего? Людей. Здесь? Мгм. И он меня зачем-то засунул красной шапочки непонятно куда. Ага. В темную, притемную Дырь. глушь. Дырь. Угу. Так, хорошо. Дырь. И дальше что? Вот. Что у вас? Ну так. И вот Очень я перед интересно. вами. Очень интересно. Я перед вами. Я перед вами. Так. Да. И как оно? Да. А можно это? Заяц какой-то неадекватный попался. Хорошо, скажите, пожалуйста, какие были предприняты меры для того, чтобы не попасть в просак, в тот, который вы, Заяц, попали? Тихо! Так, Тихо! Волки! аккуратней тут, Волки! с видеокамеры. Волки! Волки! Меры какие были предприняты, волки? 4 волка На и чай. с нами Так. шли по лесу. Мгм. Мы шли с моей этой Чего? другой тропою, Какой-то. а они шли третью тропою. В Ага. итоге пришли к красной шапочке. Вот у вас такие меры были предприняты? Нет. Опять красные шапочки? Нет. Вас только оттуда туда запихнули, а вы все равно туда Я идете. рассказываю, как всё Ничему было. жизнь не Я учит. рассказываю, как все было. Ничему жизнь Да, не учит. Так. я заяц. Да, мы видим. Так. А меры-то какие были предприняты? Меры были предприняты, короче, группа ГБР. Так. Окружили весь лес. И взяли на позицию весь лес. Так. Окружили и захватили. Спецназ. Ну да. Сумасшедший заяц. Хэппи Нью Йор, ребята. 2020. Хэппи Нью Йор, ребята. Хэппи Нью Йор.